духовкой, все дела. Это... Вот печь уже в готовом состоянии. Уже работает. Замечательная печь. Греет хорошо. Так. Скажите свои отношения. Нам очень нравится. Хорошая печка, не дымит, прогревает. Можно все приготовить. Красивая, вполне хорошая. Стоит своих денег. Спасибо. Работа выполнена хорошо. Исправлены недостатки предыдущих печей. Ну да, прогревает и дом, можно на ней готовить одновременно на нее смотреть, одновременно греет дом. Исключительная вещь. Духовочка. Да. И дизайн современный такой, вот как вот это у итальянцев такие. Сейчас вот мы думали, дизайн. Раз, плита кухни. Хорошо, спасибо.